Он утверждал, между теплиц и льдин, чуть-чуть южнее рая, на детской дудочке играя, живет вселенная вторая и называется Тифлис. Ожог глазам, рукам простуда, любовь моя, мой плач, Тифлис. Природы вогнутый карниз, где бог капризный, впав в каприз, над миром примостил то чудо. Возник в моих глазах туман, брала разбег моя ошибка, когда тот город зыбко-зыбко лег полукружьем, как улыбка благословенных уст Тамар. Не знаю, для какой потехи сомкнул он надо мной овал, поцеловал, околдовал на жизнь, на смерть и наповал быть вечным узником Метехи. О, если бы из вод Куры не пить мне, и из вод Арагвы не пить, и сладости отравы не ведать, и лицом в те травы не падать, и вернуть дары, что ты мне, Грузия, дарила. Но поздно, уж отпит глоток, вечен хмель, и видит Бог, что сон мой о тебе глубок, как Лозаннская долина.